Привет всем из Севастополя. Хочу показать вам, как я буду пересаживать вот этого вот у меня котика, который еще, конечно, цветет. Вот так вот. Но он уже отцветает, уже здесь посбрасывал свои цветочки. Но еще доращивает. Здесь уже вроде все. А здесь еще доращивает. Вот. Да нет, вроде тоже уже все закончил. Но он имеет такое свойство. Доращивает. Вот. Доцветает. И все равно потом опять выбрасывает цветонос. И когда его пересаживать, не угадаешь. Этот котик у меня с коллективной посадки. Было их 3 штуки. Вот каждый в своей бутылке. И были они в одном кашпо. Но так как 2 котика уже нашли своих хозяев и ушли от нас, остался один, то уже смысла держать его в этой бутылке никакого нет. А бутылка такая неустойчивая, цветы перевешивают. Ну иди сюда, кис-кис, кис-кис, вылазь. Цветочки перевешивают, и она может чебурахнуться, эта бутылка. Так и смотри за этим котом, чтобы он случайно не упал. Вот. Все время приходится его к кому-нибудь привязывать. Этого котика. Когда они коллективно втроем в одном кашпо, тогда они стоят нормально. А так, даже вот камушки на дно положены, но все равно бутылка длинная, неустойчивая, и неудобно держать этого котика. Решила я его пересадить. Вот. Такие у меня планы с этим котом. Грунт тут вроде еще неплохой, но держать в бутылке тоже никакого резона нет. И эстетики мало. Вот, и длинные. Бутылка длинная, красивое кашпо. Проблема подобрать, чтобы поставить туда. Все время надо цветочки подвязывать. Вот, то к оконной ручке, то к какому-нибудь другому вазону, чтобы он не перевернулся, не упал. Вот такая проблема с этим котиком. 2 других у нас уже ушли. Мы их подарили. Вот. Ну, еще есть один вон маленький котик. Такой малюсенький совсем. И выпустил цветонос. Цветонос такой тоненький, как ниточка. Надумал цвести. Вот. Смешной такой, конечно, котик. Детка на пеньке еще растет. Вот, так что, ну, не без котов. Еще вон один кот у нас. Я его недавно пересаживала. Там было 2 цветочка, когда пересаживала. Ну и думала, рискую, пересаживаю. Как он это все воспримет. Да он нормально все воспринял. И еще и доращивает. Скоро зацветет 3-й цветочек. Я вот сейчас вот пересажу и покажу вам. Так что коты у нас не переводятся. Вот на пеньке там сидит еще детка. Сидела, сейчас активно начала расти.
корневая вроде неплохая, бутылочки наросла. И пошло еще и таких корней, воздушных много. Вот. Такие вот корешочки здесь. Это надо срезать. Это фитиль. Вот. Очень любит котик попить, поэтому он такой сыроватый все время. Я его за ним так и слежу, чтобы он не был сухой. Так. Вот такая вот наросла корневая. Вот. Есть здесь, конечно, немножко уже плохие корешочки. Мы сейчас их обстрижем. Так. А в основном неплохие. Такое увесистое растение. Держать тяжеловато его. Чувствуется, что котик жирненький. Не худой. Да, дистрофией не страдает. Так, надо, наверное, его положить. Вот так, аккуратненько, чтобы цветочки его не поранить. А то у меня был такой фокус, что цветочек поломала, отломала. Жалко, конечно. Ну ничего, нюансы разные бывают в жизни. Ничего не поделаешь. Без огорчения жизни не бывает. Так. Ну все, вроде такого сильно большого урона я здесь не вижу. Вижу, что все вроде неплохо. С этой орхидейкой все хорошо, все отлично. Вот. Если где и пропущу какой корешок, немножко гнилой, то не так критично. Вот. Все. А всаживать я его буду вот в этот горшочек. Мою любимую посадку с фитилем. Видите, здесь фитиль. Вот. Самха сделанный. И там вот камушки. Я положила камушки такие вот, чтобы они держали орхидейку, чтобы когда будет много цветов, чтобы она не падала. И не кувыркалась. Вот. Ну, попробуем сюда ее садить. Это, конечно, проблематичность такой корневой. Но будем стараться. Сильно большой горшок тоже для орхидеи плохо. Такой как раз будет для нее, мне кажется, нормально. Вот так вот. Вот таким вот образом она будет здесь сидеть. Закидываем уже сборной корой. И баркинвуд здесь. И разная солянка здесь уже. Потому что у нас это кора в городе проблема. Чтобы найти хорошую кору, это целое дело. Надо мотаться по городу, искать. А сейчас обстановка такая
с этим ковидом, что не очень-то помотаешься. Сразу на тебя смотрит подозрительно. Чего ей не сидится дома? Чего она мотается по тому транспорту? Как говорят, ладно, я еду, а куда они все едут? Так и на меня смотрят с вопросом, чего ей дома не сидится этой бабушке. Едет она куда-то, надо ей куда-то ехать. У нас блокпосты поставили, без QR-кода не пускают в город. Ну, у меня есть QR-код, конечно. Но каждому уж не скажешь, что не волнуйтесь, у меня все прививки. И даже и от гриппа, и от всех ковидов тоже сделаны. Каждому ж не объяснишь, а люди думают, что куда-то едет, непонятно, куда ей надо. Так что вот такие вот у нас тут теперь дела. В городе такая проблема. Увеличилось количество больных, поэтому поставили блокпосты. А то объявили выходные, чтобы люди дома сидели. А они в путешествие погнали. Раз в неделю дома, то прекрасно. Можно поехать в Крым. Вот. А тут не так-то просто. Это моя любимая посадка сейчас на данный момент. Не знаю, может будет что-то лучше. Но пока я очень даже восхищена этой посадочкой. Очень хорошо орхидейки на нее отзываются. Вот. Я бы не сказала, что им плохо в такой посадке. Мне кажется, что им очень даже неплохо. Так, надо, наверное, этот лист убрать. Он сильно низко. Вот так. Да, он уже собирался. Наружу этот листик. Я его вовремя сняла. Конечно, по лунному календарю сегодня вроде и не время пересаживать. Вот, надо было подождать немножко. Но что-то мне как вот аж руки чешутся пересадить ее, эту орхидейку. Вот. Потому что начинаешь приоткрывать окно, а она к ручке привязана. И мешает, не дает приоткрыть окно. Вот что делать? Каждый раз ее отвязывать, привязывать тоже неудобно. Вот. И смысла нет ее держать уже в этой бутылке. Ничего, может, что-нибудь найдется еще и по лунному календарю пересадить. Что-нибудь еще поищем и пересадим. Ну, я как-то раньше не смотрела на это дело, когда там лунный календарь, когда там что. Пересаживала, как орхидейка только попадет мне в дом, так я ее пересаживаю. Это потом только начала присматриваться к этому лунному календарю. Так. Вот такая у меня посадочка. Уже